Всем привет! Данная кофемашина не включалась или включалась периодически и где-то сзади трещала. Мы видим последствия причин плохого контакта. Контакт был плохой на разъеме силовых проводов. Визуально было видно. Рекомендую все разъемы разъединять, поджимать и собирать заново. После того, как вы устраните данную причину, рекомендую помыть все элементы, желательно спиртом, и в последующем просушить, далее собрать. Такая проблема существует в автомобилестроении, если у вас в фаре есть изнутри задымление. Я думаю, что все с этим сталкивались. Это говорило о том, что лампочка и контакт, который присоединяется, был очень плохой, фактически коррозила и давала задымление. Поэтому вы уже знаете, как решить эту проблему. Всем спасибо, подписываемся, ставим лайки. Всем пока.